Короче, на холодном у дизеля 4 килограмма давления. 4 с копейками. Надо турбированный дизель. Температура в двигателе 60 градусов, 65. 2 и чем-то килограмма. Почти 2,2, наверное, 2,3 килограмма. Я думаю, это охрененно, как бы нормально. Потому что килограмм где-то у него рабочий должен быть. Килограмм с копейками. Но сейчас, я думаю, нагреется. Нагреется будет где-то, может, килограмм с копейкой и будет. Не знаю, что включить.